То есть мы говорим сейчас про покаяние с точки зрения какого-то собственного представления про грех властных приоритетов, так властных Знаете, смысл в том, что, допустим, потому что когда человек себя контролирует, и, знаете, очень быть, хочет, хочет, быть хорошим, там, допустим, правильным и так далее, это хуже всего. Потому что человек, знаете, зашоренный, он, знаете, постоянно анализирует, и возникает вопрос, допустим, горе от ума. Потому что человек не понимает а, до конца там сути, но он старается делать как его правильно. То есть надо быть проще в этом плане гибче. Есть несколько моментов, которые очень важны, чтобы все получилось. Дело в том, что бывает маленький грешок, когда, допустим, человек совершил, ну просто на кого-то сказал, там дурак, а потом думал, ну что, там, типа говорю да и так далее а есть допустим такое что там и пожелал там и сделал и так далее Ну, допустим когда человек просто сказал обычную какую-нибудь такую ну скажем незначительный грех то он просит прощения и у него есть э, осознание того что как бы уже был прощено а есть посложнее может быть и два и может быть три раза и четыре раза и когда это происходит человек должен почувствовать что он уже с этим человеком может смело разговаривать то есть где-то может даже человек даже ушел из жизни то есть там, бабушка прабабушка, которые там друг друга обижались или что-либо то есть желательно просто почувствовать именно то количество раз когда надо попросить прощения там, о, определенный момент в жизни, определенный эпизод своей жизни и так далее. У несколько раз было такие случаи, когда люди занимались этим, это называется, как ну, в быту говорят, ворошить грязное белье. И у человека начинается э, нежелание этим снова и снова заниматься. Да? Поэтому э, опыт, допустим, церкви, чем он хорош? Допустим, вы пришли, сказали, батюшка, вот мне там, там типа 35 лет, там, там детей нет, того нету, там работы и так далее. Она говорит, ну, грешна же, наверное, раба Божья, ну, не знаю, имени не представилась девушка. И говорит, ну, нет, Такого греха, который Бог бы не простил. Иди. Бог тебя прощает. И когда выходишь в церкви, ты уходишь окрыленный, потому что ты понимаешь, что устами священника было сказано прощение от Бога. Желательно завершать вот такие вот техники покаяния именно тем, что вспоминать момент счастья, тот момент, когда сама себе нравилась. Там окончание школы, там первый поцелуй, может, там первая любовь, там или еще какие-нибудь. То есть приятные эти для того, чтобы закончить на хорошем, и потом было желание снова и снова снова. Без этого, знаете, как получается какой-то, знаете, такой, как якорь, который тащится оттуда, допустим, и не решается, потому что все эти проблемы, они, ну, ну, законы физики. То есть, знаете, даже вот есть такие интересные картинки, которые, допустим, стоит человек, его, скажем, так называемое биополе, и кто-то, допустим, в это время там бросает, скажем, там, ты там плохой. Даже есть такие картинки, которые позволяют там все определить, там фотографии и так далее, да. Биополе, она нарушилось и стало таким, как ежик. И эта гадость ходит. И почему в народе иногда говорят там, говорят, что такое, есть такой закон, который говорит, что подобное притягивает подобное. И когда, допустим, эта гадость вошла, и что-то получается, потому что, ну, нехорошее, говорит, порча у тебя. Как говорят, в где смеются, приходит счастье, так? Подобно к подобному. Она пишет, что нет, ну, нее мужчина. Ну, знаете, допустим, опять же, Сигурзмунд Фрейд был великолепный, был психоаналитик и очень большой уделял, насколько вы знаете, да, роль сексуальной энергии. И есть такое понятие, допустим, говорят, что то, что внизу, и вверху. Если тут застой, и вверху, да, и там внизу застой, если там внизу застой, и там. И еще есть такая интересная вещь, которая позволяла бы многим, допустим, там совершенствоваться и достигать каких-либо там высот и так далее. А, между сексуальностью и уверенностью в себе есть прямая взаимосвязь. Если построить график, то график будет выглядеть, знаете, как под 45 градусов. Чем больше, допустим, человек сексуален, тем больше уверен. Чем больше уверен, тем больше сексуален. Поэтому эту сексуальность надо развивать. Есть, как говорится, масса, допустим, там возможностей, даже, допустим, самоудовлетворения. Во всяком случае этим как бы надо заниматься. Это тоже способ подвищения самооценки Мастурбация и там так далее, да, они как бы поощряются при отсутствии, допустим, там каком-то там воздержания и так далее. То есть это необходимо делать, это очень необходимо э, для саморазвития. Даже просто улыбаться, даже просто вести себя э, по, по, отношению, опять же, нельзя что-то получить, ничего не дав. То есть по отношению к противоположному полу, во всяком случае, доброжелательно. И э, по-женски, то есть, знаете, не, не давя, не настаивая. То у себя у каждого человека есть достаточно много сексуальной энергии. И когда, допустим, эта энергия не каким-то каким образом там как бы искусственно задерживается и не уплескивается, не решается естественным образом, да, то эту энергию надо сжечь. И сжигает ее каким образом? Курят или пьют. Когда, допустим, приходит жена и говорит, ну как я могу с ним заняться, типа, там, сексом, когда он пьяный. Он говорит, ну как я могу, там, этот, если он это не дает и так далее. Знаете, порочный круг. Поэтому я так понимаю, что у нее, так сказать, именно действительно проблема в том, что вот она как бы какое-то действие было с отцом, мама решала тоже так, таким же образом рассуждала, ну как я могу с ним заняться чем-то, если он там, постоянно пьяный. И точно такой же попался муж, который точно делал то же самое, как делал ее отец. Дело в том, что ребенок, как правило, допустим, там, если эта девочка выбирает подсознательно, выбирает очень похожего человека, как правило, на, э, на отца. То есть любовь, первая любовь у девочки – это папа. Сегодня весь час говорим про то, что, прежде всего, это думка не столько нашей а сколько наши думки формуют наше жизнь. Тобто, що ми як ми себе почуваємо, як ми себе відчуваємо, таке наше життя і є так. Че хочум то подумав, допустим, світлий і хороший. Я хочу там тота, то-то. І це збувається. Чим ще більш емоціональний емоціональний, значить, тим він більше боїться і більше страха. Тобто будь-яка емоція це страх. Але якщо людина перебуває у якійсь внутрішній рівновазі, якщо там гармонії з собою, то напевно це так автоматично виходить, да, без якихось перепадів. безусловно. Есть методики, которые позволяют, знаете, как, как бы на какое-то время включить машину времени и попытаться выйти, допустим, там в момент рождения и дойти до момента зачатия. Когда в момент зачатия, мы знаем, что происходит. На самом деле большая радость и счастье. И человек в это время ничего не думает. То есть надо дойти до того состояния, когда человек ни о чем не думает. Потому что любая мысль, это, так сказать, ну хорошо, когда есть хорошая мысль, а если плохая. Я не знаю, чому ми не можемо мати дітей ми разом 7 років. Намагаємося. Медично все нормально з кожним з нас. Марина 32 роки. Для того, чтобы что-то получить, надо отпустить. Очень много таких случаев было, которые люди тратили огромные деньги там, на ЭКО, там, на разные там, подсадки и, и так далее. да? Но потом приходили, допустим, ко мне и говорят, так, отпустить ситуацию, не думая, не обращать внимания на тех людей, которые по этому поводу очень переживают. Все, мы там, в конце концов пойдем в детский дом, есть очень хорошее решение и так далее. Да? Возьмем себе ребеночка, и ребеночек у нас будет. И они беременели сами. То есть, ну, надо себя опять же забросить именно тем, тем допустим, потому что было такое, что, скажем, люди ради карьеры, они äh, хотят, например, ребенка, не потому что им хочется стать папой или мамой, а им просто хочется, чтобы было как у всех, потому что подавляющее большинство их знакомых есть там дети, да, а у них как бы этого нет. Колоссальное количество процентов, которое происходит именно беременность, да, на отдыхе. Просто От, я знаю, там в Таїланді, наприклад, в Турції і так далі. Уто їджали, розслаблялися, і все так, як треба. Отпустить, тому що мамочки вийшла це страх, Увідти, допустим, там процес роду, пообщатися з маленьким ребеночком, є знакоме, з маленьким, То Тобто, що тут робити, відпустити ситуацію так, і а, привернути якусь дитячу енергію в своє життя. Так. Я не вмію знайомитися з дівчатами, навіть записатися на спеціальні курси, соромлюся, щоб навчитися без підпису. Любой страх, как страх, то есть его э, объяснить и э, дать какие-то рекомендации очень сложно. То есть страх убирается только тем, что ему надо побывать. То есть просто рекомендация. Познакомиться не с той девушкой, которая ему понравилась, а просто которая может быть такая же закомплексованная, как и он. Которая, допустим, там может быть там своего там, тела, допустим, каких-то своих там каких-то может быть недостатков и так далее. Да? И начать общаться именно с ней. Но э, предполагается, что, допустим, если два э, одинаковых там закомплексованных, это как бы нехорошо. То есть, э, для начала это здорово. Притягиваться по Подобное подобному, но в самом деле в гармонии, скажем, минус и плюс. Но тут только рекомендация. Только как бы через какое-то усилие над собой, да, ну, познакомиться с тем, и, допустим, знаете, просто даже там до банальных просто, сколько, допустим, времени, а как вас зовут и так далее, и То есть самых простых банальных вещей познакомиться с тем человеком, который ты, может быть, никогда не встретишься. Почему, скажем, интересен, допустим, или опыт хождения к психологу, или, допустим, там э -э, эффект попутчика, полца там или час, сколько там времени там для кого-то ехать, просто пообщаться. И ты знаешь, что с этим человеком никогда, ты никогда нет. И взять ему высказать, для в том, что высказывание своей проблемы, это как минимум на 50% решение проблемы. Кстати, звучит знаешь, я вот хочу с познакомиться, но я так боюсь, мне так страшно и так далее. Еще больше уважения нет. У меня четыре разлучения, каждая меня не зрадила. Чому женщины це роблять земною? Олег. Человеку не нравится то, что присуще ему самому. Потому что если у него в голове, допустим, это может быть моя, а может быть другая, а еще да, лучше и там и четвертая, пятая, да, то есть ему не нравится то, какого он сам. Поэтому ты притягиваешь именно тех женщин, какой сам, как говорится, каков поп, таков приход. Что он еще хочет? То есть, опять же, помните, мы говорим, ходит по одному кругу. То есть, не может найти, а если, допустим, столовка, это моя. То есть, не перебирает никаких этих, да, все люблю и так далее, да. Сам склонен к изменам, поэтому ему не нравятся те женщины, которые ему изменяют. Но ну, а что ты хочешь? Счастливый той, кто мает счастливые думки. Мы вам счастья, но пыщить нам с хорошее. Жить еще простейше, не прощаемся. Мы доросли, мудрые и досвідчені люди, а лишь хоть раз в жизни кожен из нас потрапляє у несподівану и сложную ситуацию. Как помогать себе, если трудно? 11 лет я принимала наркотики. Это жизненная ситуация, которая просто тебе будет взрослого, грамотного, осторожного и верного решения. мы из детства, все мы из своих семей, поэтому дети вырастают с нашими какими-то чертами, зернами, с тем, что мы закладываем. Я думаю, что мир, в котором мы живем, это гармония. Людині властиво прагнути щастя, кохання та насолоди. Ніби все зрозуміло, але чому ж ми не всі і не завжди щасливі, кохані та задоволені? Чого ми більше прагнемо – щастя чи прагнемо уникати невдачі? Дуже важливо внимательно прислушуватися до себе, заботитися про своєму стані. Дівчинка, з якою я живу, вона була моїм другом. Ми стали вместе жити, ми не просто не друзі, ми не здороваємося. 90-60-90. І ми всі намагаємося відповідати, сидимо на ізнуряючих дієтах, ходимо на фітнес. Дому садитися якому-то образу. Но цьому ми тіряємо себе. Не залишайтеся з проблемою віч на віч. Запитайте у нас. Бо кожна людина народжена бути щасливою. Аддихає! Сучасна людина надзвичайно швидко витрачає свій внутрішній ресурс на активність емоцій, на осмислення інформації, на будь-яку взаємодію зі світом. Ресурс звичайно не безкінечний, тому ми маємо відпочивати якнайменше для того, щоб його поповнити. Чи є єдиний рецепт якісного відпочинку? Остановлення роботоспособності одне, а другоє якби психологічний момент. Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи. Ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.